мне захотелось с вами пообщаться, уважаемые зрители. Здравствуйте. Заперся я вот в этом своем бунгало. Запустил камин. И что-то мысли всякие в голову лезут. Пытаюсь как-то сосредоточиться. Понять, вразуметь вообще, что происходит. Я, конечно, смотрю, как и вы все, и новости, и публикации, и других блогеров. И, в общем, неоднозначная такая вот картина у меня выстраивается в голове. 8 апреля президент России в своем выступлении сказал, что мы пережили половцев, то, как терзали печенеги, и коронавирус как бы переживем. Вот это его выступление, а точнее вот эти вот слова, они в информационном пространстве дали старт такому вот информационному, такому общественному резонансу, когда вот, выслушивая все это, по крайней мере, российское общество, вот это вот, в основном славянская его часть, волей-неволей разделились как бы на два лагеря. Это, по крайней мере, вот две линии, вот, которые я прощупал. С одной стороны, это вбивание клина между потомками тех же половцев и русичей, кто от кого произошел. В общем, такой вот некий раскол. А с другой стороны, если повернуть, допустим, вот во благо России эту же терминологию Путина, то ее бы надо бы принимать в тех рамках, что издревле те же половцы и русичи, которые вот были в таком противостоянии, они находили место объединения, когда, допустим, вот, была угроза извне, угроза иноземцев, когда вот эти вторжения были. И какие бы там противостояния не были, ничего не мешало как бы вот процветанию Древней Руси, до той же Золотой Орды, Советскому Союзу, в принципе, и современной России в том числе. Параллельно с этим ходят слухи, видеообращения. В основном эти видеообращения от инкогнито, с подстроенным таким компьютерным, благодаря определенным программам, звуковым сопровождением, что вот коронавирус – это чуть ли не фейк. Все эти данные, которые приводятся на известных сайтах, где показывают общее количество в мире зараженных, общее количество погибших, выздоровевших. Это все тоже фейк, это надуманные цифры для того, чтобы в итоге непонятно для чего. По крайней мере, конкретно непонятно ради чего. И все вот в тумане рассеивается, когда вот говорят о том, что это мировой заговор, о том, что это кому-то на руку, что это вот такая пропаганда для того, чтобы чипизировать даже. У меня вопрос вообще,
А зачем, даже если и надо чипизировать? Во-первых, а зачем? Ответ такой, что вот нас отслеживать. Если человек зарегистрирован в социальной сети, то это такой интернет-чип он уже получил. Работает система геолокации и другие системы, которые, благодаря которым, вернее, местонахождение человека, вообще то, чем он занимается, это всем известно, всем понятно. Да, в принципе, и что скрывать-то? Наряду с этим многие известные политики, политологи тоже используют, скажем так, шанс этого коронавируса, этой эпидемии, вот этого вот информационного бума, где вот уже больше месяца как основная тема в мире это вот коронавирус, борьба с коронавирусом, противостояние, тесты. Эти известные люди тоже выстраивают некий такой для себя хайп, как сейчас модно об этом говорить. Но оно и понятно. Я-то тоже здесь собрался с мыслями и общаюсь с вами, и таким образом тоже собираю свой хайп. Хотя мой блог далеко не раскручен, но в принципе я и никогда не ставил своей целью, чтобы раскрутить блог на Ютубе, иметь там сотни тысяч, миллион, может быть, подписчиков, там что-то такое. У меня совсем другие цели. Как известно, несколько лет назад нам удалось создать в международном формате ассоциацию блогеров с целью, чтобы война стала запрещенным видом деятельности, как часть международных отношений. И знаете, получилось. Мы создали социальную сеть. Но я даже сейчас не об этом. Вот я вот смотрел на днях разговор Дмитрия Гордона, это украинский журналист, прошу не путать его с российским Гордоном, с человеком по фамилии Швец. Это сокурсник президента России, который для меня лично много чего интересного сказал, но я, как, возможно, бывший сотрудник милиции, тогда еще пресс-секретарь, который занимался вопросами информационного сопровождения, строил пиар-команду, как это вот, изучал вот эти вот законы скрытого пиара и прочее. Я смотрел на это с некой такой вот, не побоюсь этого слова, даже опаской, может быть. Потому что все-таки разведчик что-то не договорил, что-то сказал в своей формулировке так, чтобы именно так я это понял. Гордон задавал разные вопросы, начиная от России, Путина, Зеленского. И вот он у него там спрашивает, нужно ли Зеленскому встречаться с Путиным. На что Швец отвечает, нет, ни в коем случае ему не надо с этим человеком встречаться. По позиции Украины. И он приводит в пример оккупированную немцами во время Второй мировой войны Норвегию. И он говорит, что вот когда немцы оккупировали Норвегию, тогда руководитель правительства Квислинг, вернее,
обратился к народу со словами, что вот мы слабые. Это не признаки коронавируса. Это что мы слабые, что у нас нет сил противостоять и прочее, прочее. Надо как бы смириться, надо переждать. И вот буквально вот peace, peace. А после того, как закончилась Вторая мировая, народ его признал народным предателем, и по этому обвинению он был повешен. Я не знаю, кто как понял это высказывание. Я скажу, как я это понял. Вы понимаете, в чем дело? Квислинга-то повесили по большому счету не потому, что он во время немецкой оккупации так обратился к народу, а потому что немцы проиграли. Представьте себе, если бы немцы выиграли, повесили бы его. Отнюдь. Я уверен, что с него сделали бы народного героя, благодаря которому, благодаря выступлению и тому, какую позицию он тогда занял, что вот сохранился норвежский народ, Норвегия от разрушения, от смерти, от крови. Но немцы проиграли. И нужна была такая вот сакральная жертва, которая реабилитировала бы на тот момент новое правительство, руководство этой страны. И ее нашли в лице того же Квислинга. И его повесили. Там приводился пример еще и с французским маршалом. Простите, не помню, как его звали. На языке вертится. Герой Первой мировой войны, которого благодаря генералу де Голлю все-таки не повесили. Ему удалось избежать этого всего, потому что все-таки герой Второй мировой войны де Голль спас героя Первой мировой войны от виселицы. В общем, там была причина. А здесь не оказалось такого генерала де Голля. И вот... То есть слова о том, что вот историю строят победители, она в этом же примере Швеца, который разговаривает с Дмитрием Гордоном, она явно прослеживается. В мире много непонятного. Да, в принципе, нужно ли это понимать? Наряду с коронавирусом существует в мире еще одна, не менее важная проблема. Это упадок экономики, мировой экономики. Кстати, по поводу коронавируса, на сегодняшний день, вот на этот момент, в мире более 100 тысяч погибших от этого коронавируса. И Америка уже перешагнула полумиллионный рубеж заразившихся. И каждый день более 20 тысяч. Сегодня точно не знаю, сколько прибавится, но, по крайней мере, вчера. И еще более 20 тысяч зараженных прибавляется к общему количеству в Америке. Так вот, что происходит с экономикой? Экономическая проблема. Когда страны ОПЕК договорились о снижении уровня добычи нефти, и когда
российская сторона отказалась, и вот пошел упадок сперва цены на нефть. В связи с этим вырос курс иностранных валют, и скорее российский рубль упал. А сейчас, когда этот экономический кризис начал тревожить буквально всех, вот последний договорился Трамп с Мексикой. Изначально мексиканцам было предложено понизить на 400 тысяч баррелей в сутки. Но вроде договорились на 100 тысячах. И если изначально было решено снижение на 1,5 миллиона баррелей в сутки, где российская сторона отказалась, то сейчас договорились о снижении добычи по 2,5 миллиона баррелей на Россию и Саудовскую Аравию. Ну, в принципе, это две страны, которые одинаково добывают, одинаковое количество добывают нефти. Там варьируется 10-11 миллионов. Но в общей сложности это где-то 20-22, кажется, процента снижения добычи. Я не знаю, к чему это в итоге приведет и что можно ждать завтра. И боюсь что-либо предсказывать. Но я со своей стороны хочу убедительно попросить вас, уважаемые зрители, чтобы вы максимально придерживались к условиям карантина, который объявлен в ваших странах, в ваших регионах. По максимуму, по мере возможности, как это получается, самоизолироваться, потому что цифры говорят другое. И также хотел бы обратиться к тем, которые вот все-таки убедительно стоят на информации о том, что это все-таки больше фейк или раздутый. Ребята, это лучше 10 раз переоценить, чем 1 раз недооценить. Потому что переоценив это, в конце, когда все это пройдет, когда все это утихнет, мы можем друг друга упрекнуть только в переоценке. Но мы по максимуму сохранимся. А если мы недооценим это, то упрекать будет уже поздно. Я желаю вам самого главного – мира, здоровья и такой вот общегражданской сознательности в эти тяжелые для практически всех времена. С уважением, Назир Евлоев. Честь имею.